Печь Лисео L71. Производство Чехия. Печь-камин со стеклом по диагонали 70 сантиметров. На ножках высотой где-то 25 сантиметров. Имеет конвекционный кожух на 100% из чугуна. Диаметр патрубка 180. Цена на 1 сентября 2017 года такая вот. По периметру проложен шнур уплотнительный. Регулировка подачи воздуха. Помимо того, что воздух подается через колосники, есть еще и вторичный дождик. В этой стенке ходы. Вот из этих отверстий тоже подается воздух. Отбойник чугунный. Стенка это получается двойная задняя. Боковые усиленные ребрами жесткости. Еще общий вид я покажу.